Зараз літо, дітлахи відпочивають, може, батьки також можуть більше уваги приділити своїм малятам, але, на жаль, не кожна дитина має свою сім'ю, не кожна дитина зігріта батьківським теплом. У сьогодні ми поговоримо про розвиток сімейних форм виховання, і саме з цією метою до нашої студії завітала в гостях головний спеціаліст відділу методичного забезпечення соціальної роботи Миколаївського обласного центру соціальних служб для сім'ї дітей. Это молоді Наталья Гайдай. Доброго ранку. Здравствуйте. Дякую за те, что вы завітали до нашої студії есть такої нагальної необхідної теми. Чому сама зараз ось така актуальність цієї теми? Ну, тема приемное родительство, родители-воспитатели, она в Николаевской области развивается с 2006 года. Вот, на сегодняшний день создано 173 приемные семьи, где воспитывается 341 ребенок-сирота и ребенок, лишенный родительской опеки. Так. За такій формі виховання сімейного дітки можуть отримати сімейне тепло. Да. Да, благодаря такой форме, как приемное родительство, родители-воспитатели, дети могут получить тепло, поддержку, любовь, они могут развиваться. Ну, то есть только семья дает гармоничное развитие для роста здоровья и развития ребенка. Как сейчас развиваются эти формы? Потому что с 2006 года их было очень мало, створивалось таких семей. Зараз ну, на сегодняшний день, вот, как я уже сказала, создано 173 приемные семьи, где воспитывается 341 ребенок-сирота, ребенок родительской опеки. Также создано 36 детских домов семейного типа, где воспитывается 213 деток, лишенных родительской опеки или деток-сирот. На сегодняшний момент центром социальных служб, областным центром социальных служб для семи детей и молодежи было проведено четыре группы обучения за первое полугодие 2015 года. За обучение прошло 8 семей, получили рекомендации, стали приемными семьями. Еще 38 семей обучились как кандидаты в опекуны и попечители. То есть, ну, как бы немного уменьшилось количество семей, которые обращаются, чтобы стать приемными родителями. Тож ми знову і знову можемо звернути увагу наших глядачів на ось таку форму роботи і з дітками, які ну позбавлені батьківського тепла, і слід тут просто подумати про те, що ось ці цифри сухі, 341 дитина. А це дитячі долі, це ті дітки, які можуть в сім'ї. Відчути батьківське тепло, поговорити на якусь нагальну актуальну тему, відчути увагу, побути в центрі уваги, так і показати якісь сім'ї свої таланти, поїхати на море, відпочити. только а не быть в коллективе гвенты какой-то да семьи дают ребенку возможность ну, исцелиться восстановиться расти развиваться получить образование детки которые находятся в приемных семьях и детских домах семейного типа они все посещают кружки секции разнообразные это музыкальные школы и художественные школы и спортивные секции плавание Айкидо, то есть ну, большой спектр для развития деток, потому что они там развиваются и морально, и духовно, и физически. И бачите, как складываются семейные отношения между батьками, да. и им легче будет в будущем також свою семью побудувати, да. маючи перед собой такой пример. Да, приклад. Да. Давайте нагадаем, что же такое приемная семья и дитячий будинок семейного типа. Приемная семья – это семья, которая взяла на воспитание от одного до четырех деток, лишенных родительской опеки или деток-сирот. Она приняла ребенка на свою жилплощадь. Детский дом семейного типа ⁇ это когда семья принимает от 5 до 10 деток-сирот и детей, лишенных родительской опеки. Детский дом семейного типа дает возможность деткам из многодетных семей, там, где они лишены родительской опеки или родители которых умерли, все вместе перейти в одну семью. Потому что, если это тоже он... важно. Да, это очень важно, потому что если многодетная семья родители там, где были лишены родительских прав, и там вот пятеро деток, там четверо деток, то о, шестеро деток, ну по-разному по бывает, то для них подходит такая форма, как детский дом семейного новотипа. Тут и близко с усыновлением, и есть видминности с усыновлением детей. В чем у видминности? А, усыновление – это принятие ребенка в семью как на правах кровного. А, ребенок находится ну вот как кровный ребенок то есть uh -huh. на протяжении там всей своей жизни если это приемная семья или детский дом семейного типа то детки находятся до 18 лет или до 23 лет, если они учатся дальше. Это имеется в виду разные уровни аккредитации учебные, Выше образовательные. Да. А скажите, пожалуйста, кто может быть приемными батьками? Приемными родителями могут быть трудоспособные люди, у которых есть стабильный доход. Там, где на каждого члена семьи составляет не меньше одного прожиточного минимума, который установлено законодательством, у которого есть жилплощадь, которые здоровы, у которые, которые не были в прошлом лишены там родительской опеки относительно каких-то деток или которые как-то были усыновителями установления снято, которые здоровы, у которых не было конфликтов с законом, не злоупотребляют алкоголем, на это на... то, звучание люди. Да, да, да. Скажите, пожалуйста, среди наших є есть такие, кто б бажали, могли uh -huh. взять детенку на виховання uh -huh. в приемную семью или несколько детчиков, куда им следует звертатися? Если вы решили стать приемными родителями или родителями-воспитателями, вам нужно обратиться в центр социальных служб для семи детей и молодежи по месту жительства и предоставить определенные документы. Это такие, как вы там придете, напишите заявление о том, что вы хотите стать приемными родителями или родителями-воспитателями. Родители-воспитатели – это детский дом семейного типа. Принести копию свидетельства о рождении, копию паспорта, принести копию свидетельства о браке, довидку о доходе, справку о состоянии здоровья, справку о том, что не было судимостей. І тогда вас ну, направлять на обучення. обучення. у нас проходять в обласному центрі соціальних служб для сім'ї дітей і молодежі. Таке собі навчання для батьків. Курс молодих батьків. Да, да. Які предмети на цьому на цих курсах розглядаються? Чому можна навчити угу. людей дорослих? Это обучение проходит. Это 8 занятий у нас на протяжении трех недель. Они включают в себя такие вопросы, как нормативно-правовая база относительно защиты прав детей и родителей, лишенных родительской опеки. Это причины, по которым детки не могут проживать в своей кровной семье, почему они попадают ну, в интернатные учреждения. Да? Мы рассматриваем потери, которые переживают эти дети пережили в своей кровной семье. Рассмотрим, какие этапы бывают потери, какую помощь могут оказать родители, психологическую, а, психологическую да, поддержку. Но самое главное ⁇ это любовь. Любовь ⁇ это вот, она, Разумение, да, разуми, понимание, принятие, да, терпение. Но самое главное ⁇ это любовь. Любовь и поддержка ⁇ это то, что помогает этим деткам развиваться и пережить те потери, которые у них были. Мы рассматриваем этапы развития ребенка на этих занятиях от 0 до 18 лет. Рассматриваем, какие привязанности, какие потребности у детей на этих на разных этапах развития смотрим факторы которые влияют на те же потери на, на, на те же этапы развития рассматриваем как помочь ребенку построить долгосрочные семейные отношения и такую же тему как как рассказать приемному ребенку почему он на сегодняшний день находится в приемной семье и помочь пережить то прошлое, которое у него было. Скажите, пожалуйста, а проходит навчання приемные батьки, а батьки-выхователи уже после створения семьи? Да, а приемные родители, родители-воспитатели проходят повышение квалификации своего воспитательного потенциала один раз в два года. Когда они приходят только на обучение, то, знаете, как методы, те же методы воспитания, те же этапы развития, мы рассматриваем от рождения до 18 лет деток. Когда они уже а, функционирующие приемные семьи, когда они уже состоялись как приемные родители, когда прошло какое-то время, ну, около двух лет, у них появились конкретные детки, с конкретной своей социальной историей, со своим прошлым, с какими-то своими а, проблемами, потребностями. И у родителей возникают уже конкретные вопросы относительно своего ребенка, а, поэтому раз в два года они не проходят повышение квалификации. На наши обучения мы также приглашаем преподавателей института Сухомлинского. Это психологи к разным вопросам. Тоже мы рассматриваем и те же методы воспитания, конструктивные методы воспитания деток. А Раз если есть... выникла нагальная потреба, какая-то нагальная проблема, чи может батьки выхователи не чекать эти два года, а Конечно, конечно да, голову? как бы всегда у них есть наши номера телефонов и областного центра, и э, центр, который сопровождает эти семьи. То есть э, семья, которая создана, неважно город это или район, и в, городах, и в районах есть центры социальных службы для детей и молодежи. И э, там есть специалист, который закреплен за этой семьей, и он э, занимается ее сопровождением. И то есть он всегда на подхвате, он приходит в, семь, в семью, он помогает родителям адаптироваться, помогает деткам адаптироваться к родителям, помогает решать те вопросы, которые у них возникают. То есть он всегда поддержка, он всегда рядом, они всегда могут с ним созвониться, всегда прийти на консультацию. И если нужно, то точно так же они обращаются в областный центр социальных служб, также оказывается помощь. Тих ляних вопроса, котроніх визнікали. Отже, сьогодні ми говоримо про створення прийомних сімей, сімейних будинків і дитячих будинків сімейного типу. І у нас є ролик із цієї теми привіт. Мене звати Ромчик. А це мої мама і тато. А ще в мене є два старших брата і цілих три сестрички. Всі разом ми сім'я. Ребята, мама и папа, родители, хорошие, добрые. Родители, они о нас заботятся и очень нас любят. Семья – это любовь и радость. Семья ⁇ это папа, мама, братья и сестры. Семья ⁇ это взаимопонимание и доверие. Семья ⁇ это счастье и помощь друг другу в трудные минуты. Семья ⁇ это там, где тебя уважают и ценят. Семья или дом ⁇ это место, где ты можешь прийти в любом состоянии, неважно, что было где-то, ты приходишь, тебя понимают, тебя принимают таким, какой ты есть, тебя любят и поддерживают. Виталий, а скажите, пожалуйста, куда обратиться нашим телеглядачам, громадянам, людям, которые желают создать такую приемную семью, или взять несколько детских в родину, за какими координатами, до кого можно обратиться? Если вы решили стать приемными родителями, родителями-воспитателями, вы можете позвонить в областной центр социальных служб для семи детей и молодежи 376707. Мы, мы, вы скажете, с какого вы района мы вам дадим координаты городского или районного центра социальных служб для семей, детей и молодежи. Потому что ну, как бы только семьи дают возможность ребенку гармонично расти, развиваться. Они, это исцеляющая среда, которая помогает деткам поверить в себя и создать свое благополучное будущее. Дякую, Наталью. Успеху вам, в вашей в хидней праце.